Всем привет! Продолжаю снимать видео про ремонт костромского котла. Значит, скрыл водяную рубашку в местах, где выходят трубы. Криминального ничего я здесь не обнаружил. Сварено полуавтоматом. Все равно по просьбе заказчика будем разделывать швы, зачищать все и проваривать. Сам процесс вырезания снимать не стал, куча искр, шум никому не нужен. Всем спасибо, всем пока.